Камин– уютный элемент или бесполезная роскошь? Разбираемся, нужен ли он в вашем доме. Камин– это не только элемент интерьера в вашем доме, это еще и источник тепла, установка которого требует больших вложений при его монтаже, технических решений при его проектировании, а также постоянного ухода во время его эксплуатации. Важно понимать, какие бывают камины, их функциональность, реальные плюсы и минусы для того, чтобы принять правильное решение. В некоторых случаях альтернативные решения могут быть более удобными и практичными. Плюсы камина. Создает уют, может использоваться как дополнительный источник тепла и, несомненно, украшает собой интерьер. Минусы. Требует дымохода, регулярного ухода, занимает место и не всегда практичен в современных домах. Альтернатива. Биокамины или электрические аналоги. Они не требуют дымохода, не выделяют дыма, но создают эффект живого огня. Хотите больше разборов функциональных элементов дома? Ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал.